Мы точно так же делаем по работе. Если брать тех же дизайнеров, бегают что-то по городу, какие-то борцы, нахрен никому не нужно. Переговоры в пустоту ни о чем, о будущем и каких-то непонятных там с поставщиками возни и перспективами. Какие-то новые коллекции, когда еще старые-то не изучены. Вот, это все нужно, ну, как бы, это тоже суета. Ловля ветра. Есть такая потрясающая цитата. Обожаю ее. Это все ловля ветра. С вами был Евгений Тюрин. Надеюсь, вам есть кому переслать это сообщение в виде подкаста, кому это нужно. Надеюсь, это было полезно вам. Тренинг по личным границам. Ссылка в комментариях. Я с удовольствием отвечу на ваши вопросы, если вы их напишите тоже в комментариях. Всем пока-пока.